Накануне стартовала акция по профилактике против поджога сухой травы. И Дмитрий Кутько под моим четким наблюдением теперь тушит свои окурки об щеки свои. Да, и поднять эту тему, рассказать о том, что грозит нарушителям, мы приехали в Центр защиты леса нашего края. Между прочим, и застали на рабочем месте. Вы сказали: пойдемте выйдем, проветримся, расскажем нашим телезрителям про эту замечательную профилактику. Руководителя Краевого лесопожарного центра Дмитрия Селина. Доброе утро. Доброе утро. Дмитрий, расскажите, пожалуйста, напомните нашим телезрителям, что грозит тому, кто неправильно разводит костры и подвергает наши леса опасности. Ну, грозит как административный штраф, так и вплоть до уголовной ответственности. Минимальные штрафные санкции от 2500 и выше, в зависимости от того, какой ущерб данное лицо принесет, либо это зданием, сооружением, либо в целом гослесфонду. А что делать, если ты гуляешь по лесу и видишь, что вот кто-то там, вот как наш оператор Дмитрий Кутько, стоит там и не видит, что сухая трава, и не видит, что нету ни мусорки, ничего, и вот кому сообщать? Элементарно, есть единый диспетчерский номер у нас, это бесплатный 8 800 100 ровно 94 00. В случае обнаружения подобных фактов сообщать на этот номер, мы незамедлительно проверим эту информацию, выйдем и в случае подтверждения данного факта примем все меры для тушения таких родов пожаров. Или если вы видите вот такой автомобиль с надписью «Лесная охрана», то не надо бросаться, конечно, его под колеса, но как-то намекните, что происходят какие-то непотребства в лесной зоне. Дмитрий, расскажите, пожалуйста, напомните, опять же, нашим телезрителям, как правильно себя вести вот в этот период, да, когда сухая трава, как полипропилен, вспыхивает, как бензин, полипропилен, не знаю, вспыхивает или нет. Как правильно разводить костры, как правильно за собой потом вот эту всю ситуацию тушить? Ну, прежде всего, необходимо разводить костры в отведенных для этого мест. Это у нас вблизи города, в районе Элиты, очень прекрасное место, природа. Можно спокойно выехать с семьей, провести приятное время. Тем более наступила весна, лето, уже все соскучились по природе, по отдыху. В случае, если, ну так скажем, по ситуации получилось, что развели костер где-то в неком неположенном месте, не специально отведенном, то принять прежде всего меры по недопущению распространения этого, скажем, очага. То есть что надо сделать? После того, как развели, там пожарили шашлыки, отдохнули, затушить за собой. Посмотреть, что действительно данный ваш костер затух, нету там тления, горения и так далее. И постараться, возможно, копать, залить водой. Вот примитивные меры, но они позволят, скажем, не допустить тех страшных последствий, какие были в Хакасии в прошлом году. Я думаю, еще у телезрителей тоже на памяти это довольно-таки серьезно отпечаток остался. Элементарные правила, но позволят тут не допустить такого страшного факта, как были прошлые годы. Спасибо большое. Я напомню, что сегодня мы поднимаем такую тему, как профилактика против пожаров, против поджогов сухой травы. И в черте города, вот на островах, лучше костры не разводить, да, вот на острове отдыха, на острове Татышева. Совершенно верно. Я говорю, есть специально отведенные места, причем они очень красивые. Ничем не хуже острова Татышева. Порой даже, может, где-то и лучше. Поэтому, уважаемые друзья, уважаемые телезрители, прошу соблюдать элементарные правила. Потому что на месте, скажем, пострадавшего можете оказаться как вы, так и мы, и любой другой житель. Поэтому сбережем друг друга, сбережем имущество и так далее. Спасибо большое. Дмитрий Селин, руководитель Краевого лесопожарного центра. Поэтому, дорогие телезрители, не жмемся, да, на бензин, выезжаем за черту города, специально отведенные места. Вот в районе Элиты есть такая прекрасная площадка. И там Дмитрий Кутько. Не забываем соблюдать противопожарные меры. Студия, Алексей, Юлия, вам слово. Не надо в меня тыкать пальцем.